Банк России выявил на юге страны 112 организаций с признаками нелегальной деятельности. Их перечень опубликован на сайте мегарегулятора. С помощью специальной системы мониторинга, а также по обращениям граждан и организаций, банк выявляет компании и проекты с признаками нелегальной деятельности. Об этой работе и не только моя коллега Залина Суанова поговорила с заместителем начальника Южного главного управления Банка России Аллой Храпуновой. Банк России принял это решение совсем недавно. С 1 июня на сайте Банка России на главной странице можно зайти во вкладку «Проверить финансовую организацию», и там каждый человек сможет уже увидеть вот этот список компаний с признаками нелегальной деятельности, которые были выявлены Банком России. Сделано это было специально для того, чтобы люди могли заранее защитить себя, проверить, вот если, например, уже приняли решение что-либо сделать со своими деньгами, или же вложить в какую-то финансовую организацию, или получить какой-то кредит, займ, то до заключения договора человек уже сможет проверить, а что за компания, которой он решил доверить свои деньги. Он теперь сможет проверить компанию не только через реестр легальных участников финансового рынка, который Банк России раскрывает достаточно давно, но теперь уже, зайдя вот во вкладку «Проверить финансовую организацию», можно посмотреть, не числится ли эта компания, или, я хочу обратить внимание, интернет-сайт в списке вот этих субъектов с признаком нелегальной деятельности. На сегодняшний день там размещена информация об 1800 организациях, вот, субъектах, которые Банк России выявил, начиная с 2020 года. Банк России планирует регулярно обновлять информацию, и все, что появляется вот сейчас новое, будет уже также отражаться с регулярностью в этом списке. С любого гаджета, с компьютера или с телефона заходите на сайт Банка России, и вот на главной странице, или же вкладка «Проверить финансовую организацию», там сразу же можно посмотреть, протестировать компанию или сайт, или в реестре легальных участников. Нашли компанию в реестре легальных участников — очень хорошо. Или же, пожалуйста, посмотрите в список, нет ли компании среди вот этого перечня. Кроме того, можно просто ввести, например, название. Ну вот, увидели вы бренд. Кстати, бренд тоже раскрывается как субъект. Мы стараемся собрать информацию не только о месте регистрации, но и обо всех точках оказания услуг. То есть вся информация о местонахождении тоже раскрывается в этом перечне. Поэтому очень удобный, очень легкий. Засекало больше минуты, у меня это не заняло. Легальная, нелегальная компания, по каким критериям вот идет отбор в ту или иную сторону? Да. Если вот крупно, то нелегальных участников финансового рынка мы делим на таких 3 крупных блока. Это нелегальный кредитор, черный кредитор. Думаю, что многие слышали о таком названии. Это компании, субъекты, которые предоставляют займы физическим лицам, не имея на то лицензии или разрешения Банка России. Категория финансовых пирамид. В данном случае, помимо всем известных финансовых пирамид, очень важным признаком является привлечение средств физических лиц без наличия тоже лицензии или разрешения. Ну и также нелегальные профессиональные участники рынка ценных бумаг. Если участник является легальным, то он тоже должен иметь разрешение Банка России. Поэтому, если крупно говорить, то все финансовые услуги должны сопровождаться разрешением или лицензией Банка России. Приоритетом для Банка России сейчас является, учитывая, что мы не можем наказывать нелегалы, максимально раннее выявление компаний, по которым поступают сигналы о том, что они осуществляют нелегальную деятельность на финансовом рынке. Для этого у нас работает определенная система мониторинга, свои системы выборки информации и сбора сведений. Мы опираемся на обращения физических лиц, граждан, организаций. В дальнейшем собирается информация, и если формируется заключение о том, что у этой компании есть те или иные признаки осуществления нелегальной деятельности, то мы формируем свое заключение, и уже это заключение, которое подтверждено теми документами, сведениями, которые мы собрали и изучили, то на основании этого заключения субъект попадает
в этот перечень. А мы, в свою очередь, проводим взаимодействие с нашими партнерами. Это правоохранительные органы, органы исполнительной власти, антимонопольная служба и другие органы. А как вы уже сказали, список — это дело достаточно новое. А что делать клиентам, которые до его появления вложили свои средства в компании с нелегальными признаками? Надо в компанию обратиться и как-то расторгнуть отношения, если есть эта возможность. Если уже нет возможности, например, вернуть, достаточно часто задают вопросы в части финансовых пирамид, к которым попали люди. Я рекомендую в первую очередь собрать максимальное количество подтверждений того, что деньги перечислялись. К сожалению, сейчас мы фиксируем в части финансовых пирамид очень часто такое анонимное взаимодействие. Это значит, что не остается следов. Не остается следов контакта, это через интернет люди общаются, через мессенджеры, чаты, сообщения. Поэтому каждый человек должен собрать подтверждение того, что он перечислял эти деньги. Дальше нужно обращаться в эту компанию, кому вы доверили свои деньги, требовать, чтобы их вернули. Если ничего не получается, обязательно обращаться в правоохранительные органы максимально быстро, чтобы это обращение позволит, наверное, ограничить и защитить тех, кто еще не попался на удочку мошенников. Обращаться в суд за защитой своих интересов и писать в Банк России, поскольку, еще раз повторюсь, вся поступающая информация обрабатывается нами, и мы уже дальше стараемся провести работу по взаимодействию с правоохранительными органами, и возможной защитой. Мне кажется, такой алгоритм, но лучше в самом начале проверить.